Карета подана. Илюх, что-то залезет? А? Залезет, подам. Давай, подам. Видишь, что она залазит, там идет. Ребят, всем привет! Сегодня такая интересная рыбалочка. В общем, забрались мы, ребят, в заброшенную деревню. Ну, здесь уже по факту никто не живет, но летом здесь как бы приезжают люди как дача. Вот. Я сегодня с Илюхой и, в общем, он с супругой, с детьми. Кто-то приехал по делам собрать какие-то ягоды, потому что здесь предки выращивали черемуха, малина, черная смородина. Вот. Кто-то будет заниматься тут делами, а мы хотим порыбачить, ребят. В общем, добрались до тех мест, до того озера, еще точнее не доехали. Но, в общем, планирую, ребят, порыбачить на спиннинг и поставить кружочки на щуку. Вот. Заброшенная деревня, ребят. Ну, вот плюс-минус она вот так выглядит. Старые дома. Доехали на тракторе, в телеге. Вот, немножко замочил нас дождик, ну ничего. Планово, ребят, 2 дня. Вот, ну время уже, ребят, 3-й час. Нас осталось плюс-минус 5 часов
на все про все. Это разгрузиться, какие-то вещи, продукты привезли. Наловить карасиков. Здесь есть маленький прудик такой. Вот, с очком половим карасика в плане живца. Добраться до озера, накачать лодки, выставить кружочки какие-то, самоловки, ребят. Ну и в целом, наверное, и все. Больше мы ничего не успеем, потому что приехали очень поздно. Ну а завтра уже порыбачим. Полноценный день. Такие дела. Ночевать будем в доме. Это вот у Ильи с Таней получается родительский дом. Вот. Ну, я частенько проезжаю эту деревню на снегоходе, а летом сюда вот приехать нет возможности, потому что пересекали деревню, речку, вы видели брод. Ну и как-то оно так. Дорог здесь особо нету, такое направление, а трактор самый то. Вот. Ну, так, пригласили меня, я согласился, конечно, побывать на этом озере, на моем любимом коварном озере, где я тонул, топил технику. Вот. Сам кое-как выполз. Но это в прошлом. Такие дела. Так что, ребят, давайте попробуем поймать щуку озерную. Вот. Короче, все потихоньку, поподробно. Подробно буду показывать, рассказывать. Ну, у нас, конечно, тут многие стесняются. Так что как-то так. Не будем мешать людям, Ну и вам охота тоже показать, донести. Вот, классная деревня, конечно. Раньше здесь кипела жизнь, ребята. Но, к сожалению, все полностью заросло. Вот. Зимой я частенько сюда проезжаю на мотобуксировщике, потому что как раз иду направлением на озеро. А раньше здесь было все. Люди жили, какие-то постройки, даже магазин. Ну, сейчас все, ребята. Деревня заброшена. Добирались на таком красавчике, ребят. Ну, это всем известный Беларусь. Техника, конечно, легенда. Вот телеги такой ехали. У Илюхи тут музычка, все дела, все классно. Ну, вот такие дороги. Плюс-минус. Ну, а там наш дом, в котором буду ночевать. О, видали антенны, ребят? Реалитет. Такие дела. Вот такой сак, ребятки. Наверное, многие знают такую снасть. Колясик ебанул, красиво. Вот этим сейчас сачком попробуем сакануть. Что, небольшие, да, Илюх, такие? Всякие? Я уже 2 года не пробую. Так, это есть? Сюда гвозди, да? Да, еще туда по централке натяжечку. Там же сам знаешь, главное намутить изначально. А потом они полезут. Уже намучено. Там потом полезут они уже. Сак. По саку видно, что... Как часы работают. Нормально. Так, ребят, ну что, быстро там перекусили так, плюс-минус. Вот. Погнали за карасем. Самое главное попробовать добыть карася. Можно, конечно, на озере ловить на сорогу, подъязика там, в плане живца. Ну, решили время не тратить. Сейчас попробуем поймать. Ну и карась это все-таки живец мировой. Сейчас немножко покажу деревню. Ну вот, тронули. Ну, тут еще есть электричество, ребят, слава богу. Еще позапрошлом году здесь жил один человек. Вот, и деревня считалась как бы живой. Даже стоял, как его, таксофон. Но сейчас, к сожалению, ничего уже нет. Вот, проезжаем, скорее всего, магазин. Ну, все уже рушится, конечно. Все уже. Хотя раньше делали, конечно, на совесть. Но уже все. Время свое берет. Вот там часовня. Ну, короче, как-то так. Небольшая деревня такая. Старая, конечно. Вот еще как дача, вроде как рабочая. Видно, что косили. Потому что ягоды здесь, ребят, отменные. Земля здесь просто классная. Чернозем.
Здесь растет очень все классно. Ну да, вот так кто-то кошено. Люди все равно приезжают, добираются, проводят время здесь. Постройки, конечно, старые очень. Все рубили, ребята, сами деды. Вот. Ну, наверное, в России таких деревень, ребята, просто тысячи. Вот. Илюха, не газуй. Такие дела, ребят. Ну, все заросло уже, видите как. Оба! В деревне, ребят, много колодцев вот таких старых. И очень аккуратно надо. Можно провалиться. Вот, особенно когда на снегоходах здесь ездишь. Зимой не видно. Но мы уже до озера, до прудика вот такого добрались. Сейчас будем пробовать карася шумить. Сейчас Илюха покажет мастер-класс. Как добывать. Как добывать. Побольше, наверное. Сейчас главное намутить. А там потом уже пойдет дело. Рязка полная. Давай. Подожди, Илюх. Давай за палку бери. Вот в этой тени должен быть карась. Точнее, он уже есть. Ой. Конечно, у нас. Есть? Один. Че? Заход. Нету? По дну иди, по дну. Вот этой стороны? Да. Да, он же перевернут уже. Вот на дно, потихоньку ложи. И по дну тащи. Я думаю, сейчас будет полный карасей. О, резки нормально. За нас, сука, соковали. О, есть, красавчик. Второй. Ну-ка, дай-ка, Илюха, сюда на ладошку. Что за у нас гальян такой? Вот карась. Говорят, вот на удочку вы рыбачите, да, вот видите, что происходит. Но здесь и крупный есть, 100%, да, Илюха? Сколько лет-то ему, этому пруду? Вот они. Маленький, конечно. Ну ладно. Что есть? Этот угол вообще ничего. Этот угол вообще ничего. Этот угол, говорю, пустой. Все у Илюхи попадается. С той стороны. Переворачивай. Есть? О, да. О. Вон еще один. Врядский, Илюха, видишь? Карась поднялся из-за жары. Пока не в его. Так, ребят, ну штук 15, короче, нашли. Соковали здесь до нас, ребята приезжали здесь тоже на рыбалку. Вот, и сак у нас сломался, короче, жертв. Ладно, что есть, поставим. Потому что время, ребят, тает. И уже осень. Сейчас не успеем просто. Завтра уже, может, что посмотрим, какая-то рыбалка будет. Ну, сегодня хоть в ночь выставить 15-20
кружков. Куда идти-то, блин? Трава такая, что можно заблудиться, блин. Пойдем, кстати, пакеты, я говорю. Бараш поломан. Он держит, но потом в конце приезжает. Что-то вообще нахуй не качает. Надо больше тримана ехать, блядь. Иначе рыбы испортятся. Конечно. В озере по-любому вода теплая. Что там получается? Нет. Пройдут года, и я вернусь. Весной под снежный рассветен. Ты же к этому, к родственнику приехал. Да, нормально все будет. Просто все это должно быть. Извини, Илюха. Я так не могу, как ты. Ну, здравствуй, брат. Я к тебе вернулся. Обычно я, конечно, зимой здесь, друзья. Ну, вот, приехали в гости. Посмотрим. Рыбка, рыбка, ты рыбейка. Да, есть ветер, конечно, на озере. Кружки тащить будет. Стаскивать. Ну, а что потом поделать?
Вот еще надо подумать, куда выставиться. Ну что, друзья, вот мы и на озере. На нашем коварном озере. Потрепало мне нервы, конечно, здесь. Много чего здесь я утопил. Печня дорогущая, техника. Чуть жизнь не оставил. Ладно, все это покупается. А вот жизнь, ребят, уже не купишь. Как и здоровье. Сколько бы у тебя денег не было, здоровье не продается. Так, ребят, ну что, мы на озере. У нас есть буквально 2 часа с половинкой поставить кружки. Причем не все еще. Я еще самого выбрал. Короче, ну все придется завтра. Ну потому что выезжать, ребят, надо правильно. Потому что вот так рассчитывать, час туда, вот это плюс-минус, не, никак не получается. Все равно перегруз какой-то, загруз, там где-то остановился, где-то что-то еще и так далее. Там, вот с карасями не получилось, сак сломался. 15 штучек у нас там есть, маленький, конечно, но ничего. Вот. Парнишки сейчас сетку поставят. Маленькую, небольшую, так, на пробу. Вот, поспиннингуют, но я кружками займусь. Вот, туда сейчас пойду, там ветра поменьше, будем там расставлять. Так, ну что, погнали наших городских поближе к деревне, как говорится. Так, это у Илюхи кружки, я тут сразу все взял в сумку. Вот, а так у меня, ребят, вторая рыбалка на кружки. Ну, конечно, бы я здесь хотел порыбачить именно. Так, наш живец, карась, молодец. Ну и вот в этом месте буду ставить. В этом месте, ребята, буду ставить. Вот так вот клево. Вот так нормально, кружки еще новые, не разработанные. Так, на двойничках где-то буду метра полтора, может, отматывать. Метра, наверное, хватит. Так, готово. Все стандартно, ребят. Оливочка 6 грамм, леска 0,4, стопорочек, поводочек, ну и двойничок. Так, что-то здесь спиннинг сейчас мне будет мешать, мне кажется. Самый крупный карась. Под жаберку, ребят. Под жаберку его в ротик. И погнали. Приноровиться надо. Прорезики такие сделал. Плюх. Все. Работай. Ветер, конечно, стащит, мне кажется, все. Но я сейчас вот вдоль береговой вот этой линии поставлю. Дальше не пойду, потому что километр 100 озера. Соответственно, не успею просто. Вот какие-то разработанные, какие-то нет. Супруга у Илюхи дома ягоды собирают, ну и ужин приготовят заодно. А мы здесь какую-то суету наведем.
Так, хотя бы в ночь поставить, чтобы завтра уже что-то было, как-то интересно сюда, ребят, приезжать. А так вот карасики прям маленькие-маленькие. Не знаю, может даже с одной стороны это и хорошо, что они вот такие, ребят, небольшие. Ну, живучие. Все-таки карась, ребята, это живец самый ходовой. Завтра уже посмотрим, может и плотву тут половим, что-то еще. Вот так вот. Попер бродяга ходить. Готово. О, рыба плещется, рыба есть. Так, ребят, ну что, десяточку поставил. Так, что, плавают. Ну, хотелось бы, конечно, в конец мне сходить. Там, где обычно я зимой рыбачу. 3 у меня уже в камышах, 4. Пока 6 штучек на воде. Вот. 7 карасей еще есть. В общем, 17 штук, ребят, мы добыли. Короче, как-то так. Сейчас в Илюхе по той стороне бахнем. Ну, вот сколько, 7 штук получается. Самоловки уже не будем ставить. Ну и может полчаса на спиннинг еще попробуем. Такие дела. Ну вот какие-то стоят, ребят, какие-то в траве, но, блин. Я тут смотрю, тут караси сами по себе затаскивают в траву. Плывут и тащат туда именно. Ну, в принципе, у кромки это самое ходовое. Вот именно когда зимой пожалятся, ребята, вот очень удобно знать летний вариант озера. Вот что, вот берег, и получается, вот граница, жалиться надо ставить. Оу! Иду! Соответственно, вот бурить надо вот так, видите, ребят, чтобы понимание было. Такие дела. Соответственно, если ты набуришься вон там, ближе, то считай, что все пропало. Это уже было проверено, замечено. Ну, в принципе, тут что-то укромное местечко, классное. Под лопушками щука тут она будет выходить сейчас вечером. Не буду дергать, пускай стоит. Тут как раз окошко такое. Эти просто, если ветер поднимется, они уплывут у меня туда. А эти вот пока вот тут стоят у меня. ЧП, короче, у пацанов клапан хапанул. Короче, не доплыли. Намочились. Вес насос качается, короче, и до лодки. Не знаю, что случилось. Ну, после зимы не проверяли. Вот, пожалуйста, рассохся клапан и как дал, даванул. Ладно, я полчасика по спиннингу и хорош. Вот такой наборчик у меня, ребята, небольшой. Не знаю, может, косодаку вот эту поставлю маленькую на окуне. Озеро интересное, с характером, так скажем. Что предпочитают, непонятно. Ну, когда-то я здесь рыбачил, все равно вертушка работала. Вот, кстати, вот такая небольшая. Вот ее можно поставить сейчас. Кислотная. Так, пару забросов, ребят. Все. Ни хрена не успели. Лодка подвела, это подвела. Кайдовский, ребята, у меня такой спиннинг старенький. Катушечка 2000, шнурочек 0,8. 0,08 точнее. Вольфрам. Поводочек тоненький, мягенький. Так, парни все отгребают. Ну, ультралайт. Ветер тащит. Так,
Не знаю, может туда подплыть в начало. Сейчас меня утащат, блин. Надо ехать вовремя. И все будет эгыр, как говорится. А вот эта спешка, она к добру не приводит. Когда вот так летишь, технику там насилуешь, потому что на парах летишь. Ну, короче, ну его нафиг. Все это дело. Ну, окуня надо рыбачить не здесь, я знаю здесь, где надо рыбачить. Ладно, пару забросов сделал, ребят, видите, течение в ту сторону, и как раз не течение, а ветер меня тащит прям как. Ладно, Хорошо. ребят, Надо ехать. Пацаны сырые, там с нами еще молодой, не заболеет, не дай бог. Городской. Ну, не городской, но в городе сейчас живет, как бы, ну. Ладно, вот сейчас стихло, конечно, вот сейчас кружки вот выставлять самое то. Я бы еще, конечно, подвигался, ну, блин, пацаны, что потом стоять будут. Опять косяк, ребят. Спешка, ребят, спешка. Ладно, в деревню поднимаемся. Заночуем и уже завтра что-то будем пробовать. Парни сетюшку кинули. Вот, я 10 кружков поставил. Может, что будет. Но уже будет интерес завтра ехать, как минимум. Разведку сделали, вещи затащили, лодки завезли. Здесь все на берегу оставим, чтобы налегке. Такие дела.
Так, друзья, ну что, все. День подходит к концу. Шикарно, шикарно, ребята. Отужинали. Татьяна там приготовила там по-деревенскому, ребят. Все простенько, но очень вкусно. Там вот этот куриный суп, знаете, пачковый с тушенкой, гречка. Блин, красота вообще. Выяснила, вот наш теремок. Топится печка, потому что уже холодно. Ну вот, такой заезд, ребят, день. Ну да, надо было пораньше, конечно, все это надо было по-другому. Все это было понятно, но как минимум завезли вещи, закинул 10 кружков. Завтра попробуем порыбачить. Завтра вроде как денечек хороший. Вот. А послезавтра будут дожди, ребята, капитальные. Время 9 вечера. Вот, сегодня ясно и более-менее так светло еще на самом деле. А так на камеру, наверное, даже и не видно. Все, ребят, будем отдыхать, располагаться. Вот, пораньше встанем. Попробуем еще карасей, наверное, подловить. Вот, и поедем на озеро уже на рыбалку. Все, ребят, давайте до завтра. Ребят, доброе утро. Ну как доброе утро, 10 утра уже. У нас так получилось, что у нас надо было, короче, срочно молодежь вывозить в деревню. Вызвали на работу, короче, Илюха с утра поехал. Повез, короче, молодежь домой. Вот. Ну, в общем, приехали на озеро, ребят, ветер сегодня. И самое, что интересно, кружки у меня стояли там. 4 кружка, ребята, в самом начале озера. Один перевернутый был. Вот, короче, буду ловить, ребят, кружки, искать. 10 штучек по всему озеру, короче, разлетелись. Короче, 4 нашел, 6 еще надо искать. Так, ребят, наблюдаю я еще кружок. Вообще в противоположном берегу получается. И где я поставил, метров 200, короче, отплыл, ребят. Блин, ветер сегодня. Вон там еще вижу один. Охренеть. Слушайте, ну этот перевернутый. Ну волна такая сегодня, что мама родная. Короче, не задалось нам порыбачить нормально, но что поделать, как-то так. Что тут у нас интересного? Полная вымотка, ребят. Не знаю, есть тут кто, нет. Никого походу нету. Что-то есть небольшой. Окунь. Окунь, ребята. Крупный окунь. Карася съел. Вот так вот. Ну, карасики маленькие, вот понятно, что окушки. Окушки такое не пропустят. Такой какой-то светлый. Здесь обычно темный окунь. Ладно. Ладно. Так, ребят, наблюдаю 6-й кружок. Тоже на противоположном берегу, грубо говоря, я оставил вот там, вообще вот там. Сюда его притарабанило. Ну, перевернутый, но не знаю, ребят, что. Может от волны, может от чего. О, нет. А вон, щука там, ребята. Знаете, что делать? Тащит. Вот это мне говорили, прикольно наблюдать, когда подплываешь, и он плывет от тебя. Небольшая щучка, походу. Сейчас будем, блин, выматывать тут в лопухах все это дело. Карась вон здесь вообще. Сейчас будем как-то пробиваться до нее, ребята. Но она испугалась, выпрыгнула.
капец, короче. Делов тут, походу, ребят, сейчас будет. Все там, короче, в траве. Ну, прям тащит. Ух ты. Вот она, ребята. Маленькая щучка. Вот такая травяночка. Вот такая травянка, ребята. Небольшая. Ну, на уху пойдет. Так, ребят, 6 нашел. Ну, 4 как бы я их не искал, они были в начале. Вот. 2 вот здесь, а 4 в непонятном направлении. Будем искать. Во, фига в центре, ребята. А что в центре плавает? В центре, ребята, точно. Погнали. Просто в центре плавает. Как ни в чем не бывало. И не перевернутый, ребята. Дрейфует тут, блин, а я еще по краям, он в центре плавает. Так, ладно, ну, нашел. 7-й. В центре. А нет, что, лески-то нету, ребят. Вымотан, оказывается. Оказывается, вымотан, ребят. Ну, ничего нету как будто. Тут самый крупный карась был. Вот такой красавчик. Видать, утащил, что ли. Ну, волю тебе, переехал с пруда в озеро. Пускай живет. Здесь-то ему получше будет, мне кажется. Слава богу, ребят, нашел 2 вот тут с краю. И 1 вон там в центре. И все 3 перевернутые, кстати. Да, вот так оставлять, мне кажется, это так себе. Ветер, не ветер. Надо с ними рядышком находиться, рыбачить на спиннинг. И что-то типа такого. Что у нас тут? Что у нас тут, ребят? Полная вымотка. О, есть рыба, походу. Рыбка есть, ребят. Карась бьется. Она его держала в зубах, мелкая щука. Она, видите. Я думаю, что-то, блин, дергается. Блин, караси живучие, конечно, вот эти болотные. Вообще огонь. Нет, не вымотка не было здесь, ребят. Я леска белая, не вижу. Небольшая щука, походу. Дергается. Держала в зубах она его тут в траве. Просто держала. Я начал выбирать, и она... Так, ладно. Тут в центре, блин, плавает перевернутый. Хрен знает. Мне кажется, если щука была, она бы ходу дала. Куда-то бы потащила. Хотя не знаю, ребят, у меня вторая рыбалка, на кружке опыта никакого нету, знаете, там каких-то таких там замечаний. Я особо и не смотрел никаких роликов, там, что как-то кто-то рыбачит. Так, решил для себя попробовать. Тут что у нас? Тоже непонятно что-то. Леска что-то тут тут. Вот здесь как раз, ребят, и вымотка полная. Все там. Все в кувшинках, ребята. Будем драть. Доставать как-то. Непонятно. Есть рыба, нету. Что-то ничего не бьется, ничего не чувствую.
Хрена себе, блин. Ну, видать, щука, что ли, была. Поводок весь гнутый. Карася нету. Мимо, ребята. Что-то так изогнутый такой. У меня новые поводки тут стояли. Так, ладно, еще шанс есть, ребят, на вот ту. Просто дрейфует, ребят, видать, грузил, он крючком зацепился на дно, за дно. И все. Мне кажется, так. Щука, мне кажется, все равно бы пошла к берегу, наверное. Не стояла бы на месте. По крайней мере, сейчас бы она уже начала исполнять. Плавает такой одинешенько один. Вымотка полная, да. Рыбы нету. Карася всего изелозила. Ну да ладно, ребят. Окунь, щучка. Я считаю, что не зря даже вчера вот это поставили. Ладно, поедем по спиннингу, ребят, пару часиков есть. Надо ехать домой, ребятам. Короче, я для себя еще, ребят, опыт проделал, что надо ехать. Ну, ехать нормально, в общем. Если едем на рыбалку, значит на рыбалку. Если по делам, значит по делам. Вот так вот. Почему спрашивают, частенько один ездишь? Да потому что сам себе хозяин, ребят. Сейчас вот я бы еще рыбачить и рыбачил, да, вот. Надо кому-то домой. Соответственно, тут уже выбирай сам. Ужасно скрипит катушка. Ручка. Смазать надо срочно. Вот такой окунь, ребята. Окушочек на уху. Возьмем. Меленький, конечно, но. Меленький, ребят, ну. На уху пойдет самый раз для навара. Уху сделаем. О, выходил. Ну, совсем сопляк, ребят. Доплыл в угол озера, потому что по прямой ветер сильный и вообще волна, а здесь как бы такой затишок. Вот. Ну и вот эту травку сейчас пробью. Попробуем. Попробуем тут подвигаться. Поставил пока воблер, не знаю. Так, штук пяток на уху взять, как бы и нормально будет. Тут, ребят, замечено, что вся рыба в опухах. Как бы я тут как-то приезжал, тоже ненадолго. По чистому вообще бесполезняк, ребят, водить. Надо вот искать в опухах такие окна. И, короче, в них надо вот движуху и наводить все. Получается, все в опухах. Даже вот то, что вот сейчас я кидаю, ребят, по чистому, это бесполезняк. Не знаю почему. Вот прям вплотную к опухам ведешь и как бы весь окунь, щучка там как бы стоит. Сейчас вот эти прогалы буду, по этим прогалам буду гулять сейчас.
Частенько вот этот воблер, конечно, он хоть и ловит, но близко расположенные тройники бывает, что цепляются. Вот единственный минус. Очень часто вот этот перехлест получается. Опа. О, друзья, товарищи гребут. Что-то такое. Смотри какой. Уже поинтересней окунек-то. Какой красавчик, ребят. Сейчас мы его зачекинем. Красивые здесь окушки. Такие черные. Вода торфяная. И, соответственно, и окрас рыбы такой. Ну, вот на этот попался светлый. И щуки здесь тоже черные. А ерши здесь какие, ребята. Вообще жесть. Блин, заел нормально так. Ну что-то, точки маленькие, я не достал. Щипцы надо достать. Блин, ветер хреново тянет. Как обычно, якорь надо брать. Ничего не подготовился. Да ешь ты, ёшкин матрешкин. Ой, какие хорошие, ребят. Кабаны, блин, а. Ну какой кушок хороший. Ну тут прям в опухах ложу. Нормально. Что интересно, ребят, по чистому вот нифига. Вот прям, короче, в опухе суешь и погнал. Вот там поклевки все. Я до этого сюда, когда попадал тоже, я кидал по чистому, кидал вот, ну, вдоль. Ведешь. Нифига. А потом вот понял, что вот надо прям, короче, туда зашвыривать. Понятно, что много зацепов. Но работает, ребят, вот эта штука. Прям под самым опухом. Если проведешь, то он прям с-под опуха и выходит. Ветер, конечно, крутит, блин. Зараза, не дает нормально проводку делать. И привязаться не к чему. К траве тут нет особо такой травы, что привязаться. Ну-ка, ребята. Блин, да вообще хороший окунь. Вообще красавцы, ребят, попадаются. О, какие горбучие. Грамм 250, ребят. Согласитесь, да? Класс. Ну какой приятный. Тут уже, ребят, и на копчуху дело прошлого соберемся. Соберется. О, красавчики. Да, все классно, но, блин, тянет. А потом подъезжаешь, ребят, и ну ты шугаешь. Как бы тоже неудобно. Блин, катушка, ребят, скрипит. Прошу прощения. Меня самого она раздражает. Обязательно приеду и смажу. Ну, слушайте, воблер им понравился.
рыбалка была, ребятки. Я так немножко твичу. Такие, знаете, рывочки делаю. Был ударчик. Опа. Блин, все опять задуло. И перехлестнулся. Задуло и перехлестнулся воблер. Немножко сместился. Интересное тоже местечко. Там остров такой травяной. Вот. И вот здесь такая типа как лагунка небольшая. Вот опять вдоль всяких вот этих, ребята. Немножко покидаем здесь. Вот по чистому так вообще не работает. Только вдоль, ребят. Прям в лопух надо сувать. Только тогда ты поймаешь. Оп, есть. Вот видите, опять вдоль лопушка, ребята. Чик. И есть колючка. Ну, вот не такой крупный, но средний, нормальный. Едовой окунь, ребята. Вот, короче, как-то так надо сначала понять, подобрать ключик, а потом может что-то, какая-то рыбалка. Но у меня, так сказать, был тут опыт, и я в тот раз догадался. Но уже это было в конце рыбалки, соответственно, сегодня я этот метод сразу применил. Вот, и все отлично. Вот сейчас вдоль прям попробую. Даже, знаете, вот сюда заведу в лопух. Оп, прошел лопух. Но поклевочки не оказалось. Оп. Была поклевочка, ребят. Поспешил. Вот эта трава хреновая. А если в лопухе еще что-то более-менее, то вот эта, ребят, трава, она хреновая. Она прям крепкая. Опа. Была поклевочка. Блин, все круто. Вот этот воблер. Хоть вот тройник, ребят, убирай, вот этот центровой. Потому что вот они рядом расположены, и они вот постоянно перехлестываются. Вот прям реально может ее убрать. Потому что, ну, 30% заброса бывает, что вот именно перехлест и срывается проводка. А здесь проводка, ребят, деликатная. Оп, есть. Блин, сошел. Да небольшой. Небольшой. Мелкие окушки. Оп, оп, бьет, есть. Вот такой окунек. Но это уже больно мелкий. Чик. Классно. Спиннинг. Легенький, маленький. Вот так, то, что нужно, ребята. Оп, есть. Возьмем. Этого возьмем. Маленький. Вот тут стайка стоит прям. Играет какой-то бледный такой. Какой-то бледный пацан. Опа.
по чистому вообще никак не хочется. Все, о, есть. Только к траве подводишь, и они прям здесь. По чистому не стоят. Надо прям в лопухи сувать в окна. Да, я тебе говорю, вот прям на вертикалку, на балансир можно было рыбачить, мне кажется. Оп, есть. Вот, мелкий. Чуть-чуть покрупнее бы. Чуть-чуть. И этот, на воблера он нормально активно, на маленький крэнк. И прям все в траву надо сувать. Нифига, вот так в чистое кидаешь, ноль. А вот только в траву кидаешь, они прям там. Оп. Ну тут уже более-менее. Видишь, к траве подводишь, и они тут прям на грани стоят. Так я вот такие делаю. О, хватал. Бандиты, полосатики. Бандиты полосатые. Оп, есть. Ох, хороший был, слушай. Это прям прикольный был. Такого же можно было зажарить. Оп. Слушай, весело, что? Прикольно. Ну, стайка стоит прям нормальная. Щучки, главное, нету. Где щучка-то? Думаешь? Бед. Дык. Мелкий. В очках вообще классно видно. В этих. Их прям видно, ну, как они идут толпой. Видел? Два на крючке было. Это уже нормальный, да. Слушай, так мы сейчас еще рыбы наловим, блин. Да. Нет, я просто, ну, его надо чуть-чуть углубить, видишь, из-за лопатки, как бы разогнать его. Вот, оп. Потому что если я его кину, он плавает. Он не тонет, он плавающий. А за счет лопатки он тонет. Молодец, сам отвалился. И все, вот тут прямо они вот тут стоят, оказывается. На червя-то тоже должны хапать они. Мясо-то должны. Угу. На килограммчик поймать бы. Ох, класс. Оп, есть. Блин, так бьют они прям мощно. За подбородок попался. Не за подбородок, чуть ли не за глаз. Повезло ему. Катушка скрипит, блин. Раздражает. Есть. Тут этот стая целая малышей. Крупный тоже рядом стоит по-любому. Не дают они ему. Где-то он стоит по-любому здесь крупный. Оп. Бьет, прям бьет, ребята. Ну как-то так, короче, весело.
у нас. Сейчас что-нибудь подловим. И опять вот зацепился, блин. Все, стая ушла. Все. Нет, не все еще. Накололи уже всех. Какие-то бледные, блин, ну. Так, ребят, ну чё, как бы круто не было, но, к сожалению, время ограничено и надо ехать домой. Вот. Ну ничего, слушайте, я оторвался так по окуню, прикольно. Много мелкого, стайки бьют, так за проводку 1-2 поклевки даже бывало. Ну, поймал 3-4 там таких более-менее хороших окуня, ребят. Вот, ну и среднячок такой. Вот, так что, не знаю, или завялим, или закоптим, или засолим, потому что очень люблю, точнее не я, а мама любит соленого вот окуня. Как бы так, ну, побаловались, в общем. Ну, по рыбалке в целом, ребят, что, понятное дело, что когда ты едешь в компании, и когда люди, у них свои дела, у тебя свои дела, как бы немножко не получается. Плюс и минус. Вчера приехали поздно. Сегодня с утра нужно было увезти людей. Короче, вот в целом как-то так. Бросил кружки, что, кружки сработали, были поклевки. Вот. Я понимал, что там место такое. Кружки где-то ставить надо в этом районе, как бы, ну, у нас вчера было время мало, и мы в начале озера, так скажем, поставили. Вот. Как-то, ну так, ребятки. Все. Погнали по тихой грусти. Сейчас до трактора, в деревню. Там у нас еще вещи собрать надо будет, и будем уже выезжать. Вот как-то так, ребят. Да. Побывал я на этом озерке. Ну, скорее всего, ребят, только увидимся здесь уже с ним на первый лед. А так, все классно. Ладно, озерко, давай. Увидимся. Где-то плюс-минус в ноябре, наверное. Погнали. Черный ворон, что ж ты вьешься над моей головой? Ты добычи не дождешься, черный ворон.